Так, коллеги, в общем, все знают, без лишних вступлений начинаем нашу экстренную пресс-конференцию, которая посвящена старту первой трансконтинентальной гонки с использованием электромобилей, водородомобилей и соларов. Итак, в России, я так понимаю, Америка, Россия, США предполагается маршрут этой гонки. И представляю вам участников пресс-конференции Сами Нассери, знаменитый киноактер, а в данном проекте является руководителем команды Сами Нассери. Господин Нассери, рада вас приветствовать. Hello. Анна Маскевич, вице-президент оргкомитета данного проекта, данной гонки. Анна, добрый день. И Владимир Мартынов, руководитель частной команды «Тесла». Владимир, здравствуйте. Здравствуйте. Ну, кто начнет? Сами вы, наверное, начнете. Да? Анна, вы будете переводить. Лучше, наверное, я начну. Давайте, включайте в крайней правой кнопкой, да. Здравствуйте, дорогие друзья, здравствуйте, дорогие коллеги. Я хотела бы сказать пару слов о мероприятии. Мы готовим событие года. Это первая в мире трансконтинентальная гонка с участием электроводорода и солар-мобилей, и ралли будет называться «Новый Амстердам». Как это выглядит? 27 мая 2018 года из Санкт-Петербурга и из Нью-Йорка одновременно стартуют команды спортсменов на автомобилях, которые работают без дизельного топлива и без бензина, потому что я отмечу, что ралли проходит в рамках Года экологии в России. И пит-стопы будут в Новосибирске, в Якутске, в Ситке, в Сиэтле, Сан-Франциско и в Вашингтоне. Из Нью-Йорка пит-стоп, соответственно, в обратном направлении. Это что касается ралли. Но начать мы бы хотели с тестовых заездов, поэтому завтра, 7 октября, не завтра, а 21 октября, как раз-таки через 2 недели, из Москвы, с территории Меркурий Сити Тауэр в Москва-Сити стартует первый этап квалификации гонки, и мы пригласили наших гостей как раз-таки поучаствовать в этом этапе. Сами Нассери. И я передаю ему слово, как раз-таки он будет один из участников. Good morning. Donc cette année, c'est l'année de l'écologie en Russie. Этот год будет годом экологии в России. À partir du 21 octobre, il va y avoir des qualifications. А с 21 октября стартует этап квалификации, тестовые заезды. Avec plusieurs pilotes. С несколькими пилотами. Et copilotes. Экопилотами. Qui partiront de Moscou. Которые стартуют из Москвы. Jusqu'à Saint-Pétersbourg. В Санкт-Петербург. Ce sera la première étape. Это будет первый этап. Ensuite, ils iront beaucoup plus loin puisqu'ils passeront toutes les frontières et iront jusqu'à Washington, San Francisco et pour finir jusqu'à New York. Tout ça en mois de mai. Дальше будет больше, дальше будут преодолеваться расстояния через Франциско, Вашингтон и до самого Нью-Йорка. Il y aura des qualifications bien évidemment pour tous ceux qui désireront participer à cette épreuve. Мы бы хотели поучаствовать в первом этапе квалификации. Avec des règles à respecter sur les qualifications. Чтобы быть частью этого мероприятия. Et après, bien évidemment, il y aura la sécurité pour pouvoir appuyer et rouler très vite pour aller juste le premier qui arrivera à New York. И мы бы хотели, конечно же, преодолеть первый этап, чтобы потом поучаствовать в дальнейших этапах до самого Нью-Йорка. Toutes les voitures sont électriques par rapport à l'écologie, justement. Все машины, они электрические, потому что они экологически чистые. Et Кроме того, я добавлю, что есть водородные и солар-мобили. bien évidemment, j'espère que moi et mon ami Morad Bouraoui, chanteur, nous aurons la chance de participer à ce rallye, voir avec mes partenaires nos disponibilités. Je serais ravi de participer à ce rallye et de participer à l'écologie et que la Russie soit l'année de l'écologie et d'y participer. Господин Нассери говорит, что он со своим другом Мурадом Бусери хотел бы поучаствовать в этом мероприятии, и потому что, кроме того, что это интересно, это еще и год экологии в России, и он бы хотел отметить это событие.
après que le meilleur gagne. Et je pense que ça va être très intéressant et j'espère rencontrer des pilotes et que on pourra bien s'amuser. Et à la fois, je pense que ça va être très speed, très intensif. Я думаю, что это событие будет очень интересным, и я надеюсь, что я встречусь с другими пилотами 21 октября во время первого этапа заездов. Спасибо большое, Самир. Владимир, вам есть что добавить? Спасибо. Ну, у нас ситуация такая, что с группой неких сподвижников, которые, в принципе, являются поклонниками автомобилей Tesla, в первую очередь, новых технологий, электронных технологий, мы решили присоединиться к инициативе фонда Черномырдина по приглашению этой организации и принять также участие в этих ралли, если их так можно назвать, в этих заездах. Значит, тем более, насколько я понимаю, мы будем окружены именитыми участниками, другими конкурентами, которые работают в области экологичного автомобилестроения. И я надеюсь, что автомобили Tesla, на сегодняшний момент, на наш взгляд, это самые передовые технологические разработки, смогут достойно показать себя на уровне остальных конкурентов. И надеюсь, что мы без приключений сможем участвовать и в подготовительных, и в основных этапах данных состязаний. Поэтому буду рад видеть всех своих сподвижников, всех остальных участников и на подготовительном этапе 21 октября, и в дальнейшем при проведении основных этапов мероприятий. Надеюсь, организаторы нас не подведут, и все будет на высшем уровне. Спасибо. Коллеги, если есть вопрос, есть у вас микрофон, поэтому задавайте. Да, вот здесь микрофон, прямо с места. Действительно блестящий проект, и очень интересный, с большими перспективами. Тесла — это на какой из трех вариантов, какой из них самый эффективный? Они же, наверное, все-таки должны сравниваться с каким-то гандикапом. В России, в Советском Союзе был опыт применения водорода в блокадном Ленинграде, где топлива не было. И вот какие будущие перспективы? Это чисто водородный или там гибридный какой-то? В общем, спасибо, я просто восхищен. То есть вы хотите узнать про участников на водородных автомобилях? Какой из них самый эффективный? Сравнивать их друг с другом, наверное, все-таки нельзя. Там должен быть какой-то гандикап, да, эти три варианта. И какие перспективы у чисто водородного двигателя потом в серийном производстве? Спасибо большое. Кто-нибудь может ответить? Знаете, скорее всего, это вопрос к техническим экспертам. Я думаю, что мероприятие, которое запланировано в данном случае, оно просто позволит собрать некую статистику и сделать сравнительный анализ в данном случае. Потому что споров много, технических заключений много, но вряд ли кто-то на сегодняшний момент вам четко скажет, что электроавтомобили по всем параметрам лучше, например, водородных и... Я понимаю, да, это вопрос про сравнение. А если говорить о подсчете, подсчете там очков каких-то, как я имею в виду какую-то спортивную составляющую этого, будут вот эти гандикапы, как-то будут они различаться между собой? Будет ли отдельно зачет электрокаров или будет общий зачет? Правильно я понимаю? Нет, насколько я понимаю, коэффициенты организаторам соответствующие введены, но пока я думаю, что все это дело будет корректироваться на стадии квалификации. Это сейчас будет зависеть от продолжительности хода, от технических характеристик автомобиля и так далее. То есть, наверное, проще определить правила типовых ралли, да? Там, где по классам автомобилей все это можно подвести под определенные коэффициенты, распределить и определить победителя. По таким новым мероприятиям, по этим новым технологиям, скорее всего, это первый опыт, в ходе которого в том числе и будут определяться коэффициенты, условия подсчетов, условия соревнований и так далее, и так далее. Надо просто попробовать, и это все получится. Я хотела бы добавить, что сразу же после первого этапа квалификации мы сделаем еще одну пресс-конференцию, в ходе которой будут ответы на все интересующие вопросы. Гениальное заявление, Анна. Давайте, коллеги. Агентство ТАСС, вопрос к Сами Насыри. Сами, скажите, пожалуйста, а как вы приняли это решение
и почему вас оно заинтересовало? Это первый вопрос. И второй, планируете ли вы сами пересесть на автомобиль с альтернативным двигателем, если вы еще на нем не ездите? Спасибо. Pourquoi vous avez intéressé en cette qualification, en participation? Et est-ce que Je sais piloter. Yeah. Ouais. Ben, au niveau du pilotage, je pense que j'ai prouvé au monde entier que je savais conduire, puisque en faisant taxi 1, 2, 3 et 4, j'ai pas eu de problème avec le pilotage. В плане пилотажа у меня нет никаких проблем, потому что вы знаете, что я снимался в фильме «Такси» 1, 2, 3 и так далее, и поэтому у меня не будет проблем в пилотировании. Ok, après bien évidemment c'est une fiction et on a beaucoup de sécurité sur les films et des fois il y a les cascadeurs et il y a des pilotes qui nous remplacent. Во время фильма есть каскадеры некоторые, которые нас замещают, и вы тоже это знаете. Et là c'est nous, moi et Mourad Bouraoui, qui allons tenir le volant, bien évidemment. И мы с Мурадом будем сами пилотировать. Déjà parce que ce sont des voitures électriques et l'écologie aujourd'hui, tout ce qui est bio, tout ce qui est la pollution et tout ça, je pense que c'est une bonne initiative. Et surtout que c'est l'année de l'écologie en Russie et le fait, je pense, de passer par le rallye et d'aller jusqu'à New York, en Amérique, je pense que c'est une forme d'amitié pour aller jusqu'en Amérique. Je pense que c'est une bonne Я chose. сейчас переведу сразу же. Мы хотели бы участвовать в ралли, потому что это, во-первых, год экологии. Мы заинтересованы в том, чтобы поддерживать нашу экологию на нужном уровне. И кроме того, мы хотели бы доехать до Америки, потому что это будет своего рода содружество между двумя странами. Et à la fois, si on est qualifié pour aller jusqu'à New York, nous on va se faire juste Moscou, Saint-Pétersbourg, mais si on arrive à faire les qualifications pour aller jusqu'à New York, je me ferai un plaisir d'y aller et ça va être très très excitant et on va voir beaucoup de paysages, ça risque d'être vraiment exceptionnel. Пока меня пригласили на первый этап 21 октября доехать из Москвы до Санкт-Петербурга, но если меня пригласят и дальше участвовать в этом проекте, доехать до Нью-Йорка, я буду, в принципе, за. В обычной жизни он пользуется автомобилем, электрокаром? Вот в этом еще был вопрос. Вот сейчас уже. Или собирается пользоваться? Est-ce que vous avez électrocar by yourself? Non, en France, on a encore beaucoup un peu comme vous ici, des voitures qui sont hybrides, ça veut dire à la fois essence et à la fois électrique, il y en a beaucoup. Moi, pour ma part, j'ai pas encore opté pour la voiture électrique parce que je circule beaucoup en moto. Et, Во Франции есть очень много электрических машин, но я пока не пользуюсь, потому что я не приобрел пока себе машину. Pour l'instant, je ne suis pas passé à la voiture électrique. Moi, je roule en moto. Il y a aussi des motos électriques, beaucoup en France. Et moi, je roule en moto parce que je circule. J'ai beaucoup de travail, j'ai beaucoup de rendez-vous à l'opposé de Paris, d'un point et un autre. Et je circule en moto. Et pour l'instant, je n'ai pas opté pour ni la moto électrique, ni la voiture électrique. Сам я пользуюсь мотоциклом, потому что мне нужно быстро передвигаться из одной части города в другую, из одной части в Париже в другую. И я пока не приобрел ни электрического мотоцикла, ни электрической машины. Mais je me suis aperçu, je suis allé faire un événement à Monaco, à la principauté de Monaco, il y a quelques semaines. Principauté de Monaco. Я был в Монако несколько недель. Un événement, j'ai été faire un événement de charité Это была благотворительная акция. à Monaco et le chauffeur qui est venu nous chercher est venu avec une voiture de 300 chevaux électrique. Ça veut dire qu'aujourd'hui, avec l'électricité, sans essence, on peut avoir des vrais bolides qui marchent, mais qui ont une puissance pas possible, quoi. И я там пользовался электрическим такси, электрической машиной, и могу сказать, что они развивают очень большую скорость. Очень мощные.
Сами, еще такой вопрос к вам. Вы уже несколько дней в России, побывали в Крыму. И какие у вас самые яркие впечатления о нашей стране? И о Крыме. Vous avez visité Crime et est-ce que vous avez did you like it in Crime? Yes, I like, bien sûr. J'ai beaucoup aimé la Crimée d'ailleurs. Nous étions pour l'Alliance pour la paix et on m'a remis ce merveilleux prix pour ma carrière. Я в Крыму, мне понравилось очень. Я получил вот этот замечательный орден, орден мира, Qui représente l'art, c'est-à-dire la peinture, la littérature, le théâtre, который представляет собой искусство, литературу, театр. Там вот все. et bien évidemment le cinéma. И также кино. Et c'est juste en platine, en or et sertite brillant, donc c'est, je crois, un très joli cadeau offert par la Russie et en l'occurrence Monsieur Yuri qui s'occupe de l'Alliance pour la paix en Crimée. Это очень красивый подарок, который мне презентовала Россия и который символизирует мир. Où là, bien évidemment, on a rencontré pas mal de gens de toutes les nationalités, israéliennes, belges, anglaises, et on a fait beaucoup de connaissances et je suis ravi d'avoir découvert la Crimée et surtout Yalta et j'espère y retourner très vite avec ma famille pour passer des vacances. В ходе этого мероприятия я встретился с очень многими представителями разных национальностей, и это было очень многонациональное мероприятие, которым я насладился сполна. Сами, еще, если позволите, еще один вопрос к вам. Как известно, фильм «Такси», его бессменным режиссером является Люк Бессон, который сейчас готовится к съемкам 5-й части фильма. А не планируете ли вы пригласить его на соревнования в качестве конкурента вот этой вот RU USA, которые будут? Est-ce que vous voulez avoir Luc Besson as a concurrent avec vous pendant les Pendant le rallye, Yes. il faut que votre organisation propose à Luc Besson il faut que l'organisation propose à Luc Besson de participer à ce merveilleux rallye. Нужно, чтобы господин Сами говорит, что нужно, чтобы наши организаторы предложили Люку Бессону участвовать в ралли. Я от себя добавлю, что мы отправили предложение Люку Бессону, и сейчас оно находится на рассмотрении. Je serais ravi de faire la course contre lui. И я бы, конечно, хотел бы посостязаться с ним. То есть вы будете рады видеть его в качестве своего соперника? Vous voulez avoir lui concurrent. Oui, c'est-à-dire ça peut être rigolo qu'on soit l'un contre l'autre. Puisque moi, si je participe à ce truc, j'aurai Monsieur Mourad Bouraoui, qui est mon ami chanteur, avec moi comme copilote. Mais si Luc Besson accepte de faire ce rallye, il sera dans une autre voiture et ça peut être rigolo qu'on soit l'un contre l'autre puisqu'on a travaillé pendant plus de 10 années ensemble. Да, безусловно, господин Сами Насыри хочет, чтобы Люк Бессон посостязался с ним, потому что он будет в машине со своим копилотом, со своим другом Мурадом Хусари, который является французским певцом знаменитым. Вот. А если Люк Бессон примет наше предложение, то он, соответственно, будет в машине, которая будет состязаться с ним за право выиграть. Последний вопрос. Скажите, а продумана вообще история с заправками? Как вы будете электрокары заряжать, водородные автомобили, вот эта история? Как будет решаться этот вопрос? На территории России? На территории России у нас партнером нашим является компания Россети. Они как раз-таки, мы с ними уже сотрудничаем вовсю по поводу этой ситуации и по поводу дозаправок тоже. И с ними проблем не будет. Проблем Да. не будет. Отлично. Сами, а кто ваш любимый автогонщик? У вас есть любимый автогонщик? Est-ce que vous avez a favorite rally and like Schumacher or something? Do you like
J'ai pas compris. Est-ce que vous avez votre rallye favori? Favori? Oui. Bien évidemment, chez nous, sur les films taxi, on avait un grand champion avec qui conduisait ma voiture. Quand moi j'avais une conduite à gauche et lui à droite, et c'est lui qui pilotait, il a gagné 4 fois le Paris-Dakar, qui n'existe plus aujourd'hui. Mais je pense que et puis surtout donc le rallye Paris-Dakar, c'est exceptionnel. Et Jean-Louis Schlesser a été 4 fois champion du monde du rallye Paris-Dakar, piste et hors piste. Et bien évidemment, la course qu'il y a à Monaco tous les ans après le festival de Cannes est juste exceptionnelle dans la ville de Monaco. Est-ce Le que Paris-Dakar. vous répétez le nom? Ah, Jean-Louis Schlesser. Жан-Луи Лессер. Schlesser. Это человек, любимый автогонщик, потому что он участвовал в ралли Париж-Дакар. Вот, и он был одним из тех, кто снимался с ним в фильме «Такси». Спасибо большое, merci beaucoup. Спасибо большое. Все, коллеги, да, я так понимаю, да, у нас время тоже истекло. Спасибо большое. Заканчиваем пресс-конференцию. Удачи сами вам и в ралли, и в квалификационных этапах, и в дальнейшем, и в том числе в кинокарьере. Good luck in your career, in rally and in everything. Merci beaucoup et merci de votre accueil et rendez-vous tous donc le 21 octobre. Merci. Спасибо всем большое. Встретимся Merci. 21 октября.